стиральная машинка. О, подождите, это очень необычно. Подожди, я такое еще не видел. Меня спрашивают, стиралка, а какой размер общей тумбочки здесь? Так, она длина 100, глубина 48, машинка 35-я встает. А, только 35-я, 50-я нет? Нет, нет. Именно 35-я самая узенькая, потому что здесь нужно и дверям закрыться, и весь вывод, чтобы сзади был грамотно сделан. Зеркало с подсветкой или без шкафчика?